First bits of intervals are coming. We learn about the step harmonic melodic interval of a second, and here's a little practice recognizing seconds or steps. On the next page, you start learning about skips and tied notes and dynamic signs and snare and the third, fourth, and fifth interval. So this is all in chapter two. There's a lot going on in chapter two. Then you get a little classical piece, the Bridal March by Wagner. Now, as you can see, the sheep is really well laid out with big fonts, and you always get the starting note. You're supposed to focus on reading the intervals and the patterns. So it's really, really good for sight. Then you get chimes, big bird, spiritual songs, a couple of etudes. You're learning about the and how to switch between them, a really good warm-up for it. Row, row your boat, you'll find quite a few kind of nursery rhymes and childish little songs. Simple gifts, the upbeat, combined, spiritual, and the F chord, when the saints go marching in. Here you start learning about flat sharps and naturals. Now in chapter four it says reading in middle C, so this book kind of breaks down into chapters. First you play in middle C position, then G position, then F position. I wouldn't call this a fixed position book because it moves away from the C position very quickly, but I think it's good to kind of get used to one position before you move on. I know many other methods jump around very quickly and try to not keep you in one position, but as a beginner you need kind of a home, somewhere to go back, somewhere to feel comfortable before you move away from it. That's just my opinion. Here we've got again quite a few traditional songs, Yankee Doodle, Down in the Valley. Then we go to the quavers. So again, they come in quite early, which is really good because some books wait a very long time before they introduce them, and they're quite essential for playing by Bach. Then we've got Surprise Symphony by Haydn, and we learn about articulation, staccato, and here is a little technique, which actually, the good thing about the technique pieces is that they give you some kind of suggestions and explanation on what you're supposed to do in those pieces. Lots of worksheets again, and chapter 5 moves into the exact same thing, but trying to look at intervals in the G position, the primary chords in G. So chord 1, chord 5, the inversions of the chords. You get a little Bach piece here again, Musette. Now one thing that happens here, which is very important, is legato against staccato. Very important skill to be able to play different things, to develop independence between the hands and the fingers. And then you get another chord etude. You've got so many chord studies, like every time you learn a new chord, there is a new little study to practice the chords. And that's why I said it places so much emphasis on chords that by the end of this book you're going to be a master of chords and how to play simple triads and inversions. Then Hush My Little Baby, again warming up, lightly row, scales above, another chord etude for the C chord, Sunset, Bright Blue, Oh Susanna, so it's basically just folk song traditionals and technical challenge, but this is unfortunately separate, so you have to go through all the pages to start playing your first finger exercise. Usually when I
Blues, and then it's just two full chapters about blues songs. So you can see again that this is not a classical approach, because classical books never talk about blues. It's just not in the classical repertoire. Then you get some boogie, and then they throw in randomly the blues into a blues chapter. Then you get another blues song, and here is another little technical piece. Blues. Quite complex both rhythmically and harmonically. That's the kind of difficulty you get towards the end of the book, a mixture of melody and chords, but mostly it's going to be chords in the left hand melody. Not as much as the Alfred book, but very close to that. The Entertainer extension studied by Hannon, and then you have a proper classical piece, Fourelise in the original form. It's a challenge piece, but again, it's almost at the end of the book. Then you get some more worksheets about intervals and the end of the book music dictionary. So as you can see, there is a lot in it, but it's mostly spirituals, traditionals, and a lot of worksheets revolving around chords and intervals and reading intervals. So if you want a proper classical method, this book is not for you. There are other methods, the Piano Adventures one or the Classic Adult method, which is extremely fast-paced. Those two would be more classical approaches. I would still say that this is I won't call it a pop approach, but it definitely prepares you more for pop music than classical music. That are good in the book, and some of the things that are missing. I hope this video gave you a little bit of an insight into this method. Guys, this is the end. Thank you very much for watching. If you have any questions, leave me a comment. As always, subscribe for more. Сотрудники для тех, кто развивает бизнес. Для тех, кому важна скорость найма. Купленный гигабайт ждет удвоения. А цена остается без изменений. Вы покупаете, мы удваиваем.
Добро пожаловать в мир, где легко выбрать подарок своему единственному. Ага. И всем остальным моим мужчинам. И получить кэшбэк 10%. Тогда подарки получат все. Мой защитник. Мои космонавты. И мой герой. А себе наушники для медитации. За кэшбэк. Кэшбэк 10% за покупки на Озон по карте МИР. Регистрируйся на приветмир.ру. Мир крутится вокруг тебя. И очень выгодно крутится. Работа, работа. Работа на Работа.ру. Скачай приложение. Эта реклама длится 20 секунд. Но чтобы рассказать о кредите наличной, поставки 5,9% в банке Home Credit достаточно 10. Поэтому в оставшееся время послушаем тишину. Банк Home Credit. Забота в каждом моменте. Мечтаете о квартире, чтобы петь в душе? Мы вас понимаем. И к 8 марта разыграем квартиры по 8 миллионов в жилищной лотерее, чтобы вы занимались тем, что вам нравится. На смотрение крепостное же, квартиру можно перепродать и купить в другом городе. Или в лотерейном киоске. Нельзя, что ли? Каждый второй билет. Открой дверь в свою мечту. А кто сказал, что нельзя, что нельзя? Деньги. У тебя мозги есть, нет? А, боишься? Ты мужчина же, боишься? Потому что для инвестора колебания курса – это возможность. Скачайте приложение и покупайте валюту по биржевому курсу. А, ну представь, что ты в Донбассе. А значит, хороший композитор, наверное. Потому что мы – БКС, а не банка. Это даже не важно. Там бомбят как бы, да? Ну, например, или просто проблема, короче. Что будешь делать? Сумасшедший просто, да. Меня не касается. А, нет, это не видно, да. А, бесплатно надо, чтобы... Ну, наоборот, не надо. А в России не пускают никто. Ну, какая нахер разница? А на Украину надо ехать. Понимаешь? Ну, на Украину, да. Да мне, ну, как бы... Черт я знаю, ну, наверное. А чего не отчепить? Ну, меня не касается. Не об этом, собственно, речь. Ну да, это решение как бы. А подожди, а другие варианты что, таких нет, что ли, у нас никаких? Ну да, вообще да. Ну да. Нет, нет. Можно тебе скинуть. Тебе просто лень, ты просто лентяй, вот так и говори. А ты проживи свою нормальную, несчастную. Ну и не спрашивай тогда, откуда у тебя все. Да. Смотри, все очень просто же на самом деле. Ну, то есть, если ты в России живешь, то ты часть местного сообщества, то есть ты получаешь все блага цивилизации, благо, да, через от государства, которое держится на военной силе, типа, да. То
То есть, и поэтому ты можешь быть посредственным специалистом, бла-бла. Это не суть разговора. Я к тому, что ты встанешь перед выбором. Тебе либо трудиться там, где действительно надо трудиться, где ты один на один без всяких этих. Да, либо, ну да, просто либо воевать со всем остальным миром, который не хочет, чтобы как бы. Не то, что не хочет, он как-то. Ну фиг знает, а что реакция, ну он понял. Не касается это. Да. Ничего страшного нет. Да, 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 типа того. На халяву все время, да, прям пьешь, да. Ну, типа того, он дополнил уже все. Ага. Изобретение украинского вундеркинда. Майдан, часть украинского названия Площади Независимости в Киеве, стал именем нарицательным для всех цветных революций на постсоветском. Да и цветными их стали называть после того, как в 2004-м на Украине победила помаранчевая революция. Оранжевая она из-за того, что вся предвыборная символика кандидата от Западной Украины Виктора Ющенко была выполнена в этом цвете. Оранжевые шарфы, оранжевые ленточки на женских сумках и ветках деревьев, оранжевые галстуки политиков и журналистов. Все это превратилось в символы протеста против проигрыша Виктора Ющенко его конкуренту Виктору Януковичу. Почему первая революция на Майдане помаранчева? Хотя в 20-томном академическом словаре украинского языка есть и оранжевый, и потому что помаранчевый — это цвет по-польски, который, конечно же, помаранчевый полонизм, заимствование из польского. Как цветовое определение широко употребляется на Западной Украине. На первый Майдан сторонников Ющенко свозили из Львова, Тирополя и многих других городов. Трудно сказать, кто первым употребил помаранчевый вместо литературного «жовто-горячий». Но в том, что он был выходец из Западной Украины, сомневаться не приходится. В ноябре-декабре 2004-го на оранжевом Майдане сторонники Ющенко угощали друг друга помаранчевой. Хотя в украинском языке апельсин – це апельсин. Всякая революция требует своих символов и рождает свой новояз. Майдан 2004-го называли на Украине «мирной революцией». Но это скорее был госпереворот, который просто не дошел до фазы кровопролития. Следующий Майдан в 2014-м без жертв уже обойтись не мог. О том, как устроена технология майданного переворота, и почему она для стран постсоветского сюжета. В 2013-м, а затем в 2014-м цвета протеста и символы уже были другие. Все нижние Евросоюза. И отдельный символ, так и наряженная главная елка страны, с монтажа которой формально мирный протест и перерос в кровавое противостояние. При этом оба украинские экономического подъема в стране. 2014 год — это было восстановление после кризиса 2000-х. Причина в Украине Блескучного фактически была попытка раскачать Украину между Россией и Америкой. По большому счету, у нас как страну выталкивали с рынка вооружения, ну и, соответственно, шла дискредитация власти. Именно эту акцию позднее назвали генеральной репетицией первого Майдана. Как и в 2004-м, так и спустя 10 лет протесты украинцев были в полной мере всеукраинскими. Их движущими силами стали протесты и столько же их не одобряли. В декабре 2013-го соотношение сторонников и противников Евромайдана было
Приднестровье не было ситуации в Грузии и так далее. Но, к сожалению, вот этот слом произошел. И я считаю, что по большому счету вот эта доминанта, понимаете, но это разрушители пришли однозначно. В основе любого протеста лежит поиск справедливости социальной или экономической. Оба украинских Майдана не стали тут исключением. В первом случае активисты апеллировали к народной неудовлетворенности результатами президентских выборов. Во втором – к желанию значительного большинства украинцев видеть страну в Евросоюзе. Соглашение об ассоциации с ЕС, от подписания которого так опрометчиво отказался президент Янукович, вовсе не означало вступление в ЕС, но сыграли на подмене понятия. Экономика, чтобы была нормальная, понимаешь? Чтобы была нормальная экономика. Да, оборудование. Присутствуют и определенные сословные противоречия, присутствуют определенные элитарные противоречия, В разгар оранжевой революции в администрации США признали, что с 2002 года выделили украинским организациям, поддерживающим демократию в стране, 65 миллионов долларов. В 2014-м западные политики не только выступали на сцене Майдана, а помощник секретаря Госдепа США раздавала сэндвичи участникам акции. По сути, они легитимизировали власть, которая пришла на волне этих протестов. Это основной донор и основной заказчик этих процессов с Западом, с Соединенными Штатами Америки, с представителями Евросоюза, постоянно консультировались, их фактически приглашали для того, чтобы осветить этот процесс, это действие. И они, в принципе, выступали в роли своеобразного арбитра в этих процессах. Если бы не приезжали представители западных элит, то я думаю, что сам протест мог бы захлебнуться. Ни одной выбитой оконной рамы, ни одного сожженного автомобиля и, главное, ни одной жертвы. Таким был первый украинский Майдан. В 2014-м на Евромайдане... Владимир Путин возложил сегодня венок могиле неизвестного солдата. Президент почтил память павших воинов в честь Дня защитника Отечества. Мы предлагаем вам кадры этой церемонии. Индия, спокойствие. Мы хотим спокойно, видишь? Да. Не получается так, бывает, не получается. Либо работаешь, либо подчиняешься. Либо авось, либо без дела. Либо ничего не делаешь. Пожинаешь плоды, ничего не делали. Недоумство. Ну, хотя бы ладно, я ничего не делал. Внешне что-то делаешь, а мозги не работают. Мозги халявщиков. Да. Понял, блин. Да. Ну, сам себя не обманешь, все равно, да. Совесть, да, да, да. Если ты. Вошли к дому украинцев. Оба Майдана закончились фактической победой.
протестующих, но осталась ли при этом выигрыше вся страна? Большой вопрос. Ольга Мохова, Анастасия Попова, Валерий Савельев. Типичная Украина. О том, насколько украинские майданы – универсальная технология госпереворота для постсоветского пространства, мы поговорим с нашим постоянным экспертом Александром Васильевым. Саша, здравствуйте. Добрый день. Саша, после Майдана, оранжевого Майдана, помаранчевого, цветная революция стала таким устойчивым определением для госпереворотов на постсоветском пространстве. С твоей точки зрения, сколько в этих украинских майданов типичного, технологичного, и что у них было уникального? О том, что их объединяет, да, много сказано, да, часто упоминают такого, значит, американца Джина Шарпа, который написал соответствующие методички, как принято говорить, конечно, это не все так прямолинейно, но суть примерно такова. Оказывается, не в пользу протестующих. Государство всегда сильнее. Поэтому нам нужно некую свою слабость обратить в силу, и вместо того, чтобы кидать камень в полицейского, ему нужно подарить цветочек. И дальше этому всему влияет, деморализовать. Этим нехитрым приемом, таким действительно технологичным, им обучали молодых людей, студенческую молодежь, в специальных лагерях, официальные грантовые программы. Все это очень сильно стандартизировано. А главное, что это еще имело такой эффект домино. То есть люди, которые проводили в Сербии, потом учили грузинскую молодежь. Грузинская молодежь потом учила украинскую вместе с сербами и так далее. Вот. То есть, а украинская молодежь даже пыталась учить и российскую. То есть, ну да, мы говорим о неком экспорте вот этих цветных революций, а экспортировать можно именно технологии. То есть вот это внешняя форма, да, когда делается акцент на каком-то цвете, на каком-то лозунге, на каких-то таких технологиях, которые объединяют толпу, делают ее единым, управляемым целым. Плацдарм, который мы обязательно называем, да, Майдан, да, нужно несколько фокус приложения своих усилий сформировать территориально, допуск, да. То есть вот эти вещи, они носят такой повторяемый характер, но на Украине все это, конечно, накладывается на глубокую местную специфику. Я бы выделил два основных момента. Во-первых, это то, что на Украине недаром дважды произошли подобные события, потому что, я такое жаргонное словечко употреблю, зашло. На Украине, в принципе, культивируется некая такая опология повстанчества, там, казаки, восставали, да, там, на Западной Украине, бандеровцы, повстанцы. Постоянно бунтарский, некий бунтарский дух, что это хорошо, правильно, вообще национальная черта, это культивируется, да, вот. Поэтому Майданы называли це нова Січ, да, это Новая Січ, или там, например, рассказывание там це нова УПА, значит, когда глядя там на горящие кострами Майдан. УПА это украинская повстанческая армия. Да, то есть вот Второй мировой. Да, то есть вот, вот эти ассоциации, они как бы возникают стихийно. И вторая очень важная особенность, которая отличает эти события от многих других. На Украине объективно существует коммуникационный разлом, да, вот между обычно говорят о трех частях Украины, а западной, да, там центральной, вот Малороссии, западной с ядром в Галиции, и юго-восток, или историческая Новороссия. И в массе своей население, то есть симпатики этих революций, они есть и там, и там, и там. Так же, как и симпатики власти, которую Юс свергает, есть и там, и там. Но очень разное процентное соотношение. И вот получается, что эти технологии, они актуализировали вот этот раскол каждый раз. И потому такой драматизм во многом эти события приобрели. Майдан 2004 года называли на Украине бунтом миллионеров против миллиардеров. Что это значит и насколько вообще для цветной революции характерен такой внутриэлитный конфликт? Ну, вообще, вот эта формулировка, ее само возникновение очень интересно, до сих пор точно копирайт неизвестен, потому что есть такой западный эксперт Андреас Костман, который считается одним из изобретателей этого термина. А есть такие украинские политологи, достаточно авторитетные интеллектуалы, которые, они говорят, что впервые это видели, но для нас это не так важно. А важно, что вот за эту формулировку, это просто есть в
Вашингтон-Пост, да, это просто как газета «Правда» Вашингтонского обкома. Вашингтон-Пост была тогда, в 2005 году, статья с этой формулой прям в заголовке «Бунт миллионеров против миллиардеров». А самое смешное, что заголовок этой статьи был «Урок для Владимира Путина». Ну как же, да, вот без Владимира Путина. И это...